нашем университете умеют не только учиться, но и красиво праздновать. Новогодний ректорский бал тому подтверждение. Полонез, минуэт, танго были с блеском исполнены студентами различных курсов, институтов и факультетов МПГУ. Самое главное, наш университет – это содружество педагогов и студентов. Ту гавань, что дремлет на дне океана давно, и вновь слышен голос бессмертной и гордой любви, что схоже с планетой еще не открытой людьми. А этот вечер лиловый мрак, погаснут свечи, уйдет любовь, но в этот вечер вернется вновь. Когда-то россияне, Ванюши, Тани, Мани, танцуя на гулянье, открыли новый стиль. Штибряты и сапожки под русские гармошки, под берестовые ложки прославили кадриль. Теперь почти забытая, гитарами забитая, но все же непокорная, жива кадриль задорная. Творчество – неотъемлемая часть педагогической профессии, что в очередной раз доказал старейший преподаватель нашего университета Марк Яковлевич Блох. Лейся, мелодия вальса, юное сердце, гори, белые в кружении, наряд развивайся, ласки восторгом душа наливайся, юной любовью гори. Тут ли нам помнить печали, если так чуден мотив, белые ночи его нам слагали, ясной зарею его мы встречали, радость мечты затаив. О, дорогие мгновения, добрых надежд через свет, нового дивного мира рождения, утренних солнечных грез воплощения, юного счастья расцвет. Лейся ж, мелодия вальса, юного счастью верна. Белый в кружении наряд развивайся, ласки восторгом душа наливайся, юному счастью верна. Традиционно участники концерта поддержали звание поющего университета страны. Мальлючика, et la forte il vento, sulle vecchie terrazze, anche golf di Sorrento. Un abbraccio ragazza, dopo che avevo pianto, poi si scrisce le voci e ricomincia il canto. Te voglio bene, ma tanto, tanto bene sai, e manco te normale.
шоли сан гметин то бене сай. Мы верны традициям и открыты инновациям. Но традиция новогоднего бала, она зародилась в нашем университете еще тогда, когда он назывался «Московские высшие женские курсы». И тогда курсистки вместе со студентами императорских университетов здесь, в этом пространстве, отмечали приход Нового года. И очень славно, что и сейчас мы верны этой традиции и собираемся здесь перед Новым годом с тем, чтобы вновь продолжить эту традицию, с тем, чтобы вы смогли продемонстрировать свое искусство, свою красоту, свое великолепие. И здесь, в этом танце, который кружится рядом с новогодней елкой, вы, смотря друг другу в глаза, чувствуя руку партнера, чувствуя, как бьется его сердце, могли загадать заветное желание. Средь шумного бала, случайно, в тревоге мирской суеты тебя я увидел, но тайно твои покрывала черты. Лишь очи печально глядели, а голос так дивно звучал, как звон отдаленной свирели, как море, играющий вал. Но самой волнующей лиричной частью бала, конечно же, стал конкурсный вальс. Жюри и зрители с нескрываемым интересом оценивали искусство исполнителей. Четыре лучших пары, доставивших истинное удовольствие всем зрителям, стали призерами новогоднего состязания. С Новым годом!